Ведь Эльбрус и самолеты видны. Здорово. Улыбнулась ты и взяла с собой. И с тех пор ты стала близкая и ласковая. Альпинистка моя, скалолазка моя. Первый раз меня из трещины вытаскивая, улыбалась ты, скалолазка моя. А потом за эти чертовые трещины, когда ужин твой я нахваливал, получил я две короткие затрещины. Нет, не обиделся, а приговаривал. Ох, какая же ты близкая и ласковая, альпинистка моя, скалолазка моя. Всякий раз меня из трещины выискивая, ты бронила меня, альпинистка моя. А потом на каждом нашем восхождении, ну почему ты ко мне недоверчивая? Страховала ты меня с наслаждением, альпинистка моя, гудоверчивая. Ох, какая же ты не близкая, не ласковая, альпинистка моя, скалолазка моя. Всякий раз меня из пропасти вытаскивая, ты бронила меня, скалолазка моя. За тобой кинулся из последней силы я, до тебя уже мне рукой подать. Вот долезу и скажу: довольно, милая. Тут сорвался вниз, но успел сказать: ох, какая же ты близкая и ласковая. Альпинистка моя, скалолазка моя, мы теперь с тобой одной веревкой связаны. Стали оба мы скалолазами.